Рубрика «Эксперименты». Попробуй сам, если не поверишь. Если вы попытаетесь охладить кухню, открыв холодильник, температура в комнате не понизится, а поднимется еще выше. Поступление теплого воздуха в камеру заставит холодильный агрегат работать с удвоенной нагрузкой, что приведет к его избыточному нагреву. Смотрите видео на YouTube без задержек и в качестве. Лучший и быстрый VPN в описании под видео.